Сказки у камина. Мишкина каша. Один раз, когда я жил с мамой на даче, ко мне в гости приехал Мишка. Я так обрадовался, что и сказать нельзя. Я очень по Мишке соскучился. Мама тоже была рада его приезду. «Это очень хорошо, что ты приехал», — сказала она. «Вам вдвоем здесь веселее будет. Мне, кстати, завтра надо в город поехать. Я, может быть, задержусь. Проживете тут без меня 2 дня?» «Конечно, проживем», — говорю я. «Мы не маленькие. Только вам тут придется самим обед готовить. Сумеете?» «Сумеем», — говорит Мишка. «Че там не суметь?» «Ну, сварите суп и кашу. Кашу ведь просто варить». «Сварим и кашу, чего там ее варить?» — говорит Мишка. Я говорю: «Ты смотри, Мишка, а вдруг не сумеем? Ты ведь не варил раньше». «Не беспокойся, я видел, как мама варит. Сыт будешь, не помрешь с голоду. Я такую кашу сварю, что пальцы оближешь». Наутро мама оставила нам хлеба на 2 дня, варенье, чтобы мы чай пили. Показала, где какие продукты лежат. Объяснила, как варить суп и кашу. Сколько крупы положить, сколько чего. Мы все слушали, только я ничего не запомнил. Зачем, думаю, раз Мишка знает? Потом мама уехала, а мы с Мишкой решили пойти на реку рыбу ловить. Наладили удочки, накопали червей. «Постой, — говорю я, — а обед кто будет варить, если мы на реку уйдем?» «А что там варить? — говорит Мишка, — одна возня. Съедим весь хлеб, а на ужин сварим кашу. Кашу можно без хлеба есть». Нарезали мы хлеба, намазали его вареньем и пошли на реку. Сначала выкупались, потом разлеглись на песке. Греемся на солнышке и хлеб с вареньем жуем. Потом стали рыбу ловить. Только рыба плохо клевала. Поймали всего с 10 пескариков. Целый день мы на реке проболтались. К вечеру вернулись домой. Голодные! «Ну, Мишка, — говорю, — ты специалист. Что варить будем? Только такое, что побыстрее. Есть очень хочется». «Давай кашу, — говорит Мишка. Кашу проще всего». Ну что ж, кашу так кашу. Растопили плиту. Мишка насыпал в кастрюлю крупы. Я говорю: «Сыпь побольше. Есть очень хочется». Он насыпал полную кастрюлю и воды налил доверху. «Немного ли воды, — спрашиваю? Размазня получится». «Ничего, мама всегда так делает. Ты только за печкой смотри, а я уж сварю, будь спокоен». Ну, я за печкой смотрю, дрова подкладываю. А Мишка кашу варит. То есть не варит, а сидит да на кастрюлю смотрит. Она сама варится. Скоро стемнело. Мы зажгли лампу. Сидим и ждем, когда каша сварится. Вдруг смотрю, крышка на кастрюле приподнялась, и из-под нее каша лезет. «Мишка, — говорю, — что это? Почему каша лезет?» «Куда?» «А шут ее знает куда. Из кастрюли лезет». Мишка схватил ложку и стал кашу обратно в кастрюлю впихивать. Мял ее, мял, а она будто пухнет в кастрюле, так и вываливается наружу. «Не знаю, — говорит Мишка, — с чего это она вылезать вздумала. Может быть, готова уже?» Я взял ложку, попробовал. Крупа совсем твердая. «Мишка, — говорю, — куда ж вода девалась? Совсем сухая крупа». «Не знаю, — говорит, — я много воды налил. Может быть, дырка в кастрюле?» Стали мы кастрюлю осматривать. Никакой дырки нет. «Наверное, испарилась, — говорит Мишка, — надо еще подлить». Он переложил лишнюю крупу из кастрюли в тарелку и подлил в кастрюлю воды. Стали варить дальше. Варили, варили. Смотрим, опять каша наружу лезет. «Ах, чтоб тебя! — говорит Мишка, — куда ж ты лезешь?» Схватил ложку, опять стал лишнюю крупу откладывать. Отложил и снова бух туда кружку воды. «Вот видишь, — говорит, — ты думал, что воды много, а ее еще подливать приходится». Варим дальше. Что за комедия? Опять вылезает каша. Я говорю: «Ты, наверное, много крупы положил. Она разбухает, и ей тесно в кастрюле становится». «Да, — говорит Мишка, — кажется, я много крупы переложил». «Это все ты виноват. Клади, — говорит, — побольше, есть хочется». «А откуда я знаю, сколько надо класть? Ты ведь говорил, что умеешь варить». «Ну и сварю, не мешай только». «Пожалуйста, не буду тебе мешать». Отошел я в сторонку, а Мишка варит.
То есть не варит, а только и делает, что лишнюю крупу в тарелке перекладывает. Весь стол уставил тарелками, как в ресторане, и все время воды подливает. Я не вытерпел и говорю: ты что-то не так делаешь. Так ведь до утра можно варить. А что ты думаешь? В хорошем ресторане всегда обед с вечера варят, чтобы на утро поспел. Так то, говорю, в ресторане. Им спешить некуда, у них еды много всякой. А нам-то куда спешить? Нам надо поесть да спать ложиться. Скоро 12 часов. Успеешь, говорит, выспаться. И снова бух в кастрюлю кружку воды. Тут я понял, в чем дело. Ты, говорю, все время холодную воду льешь. Как же она может свариться? А как, по-твоему, без воды, что ли, варить? Выложить, говорю, половину крупы и налить воды сразу побольше, и пусть себе варится. Взял я у него кастрюлю, вытряхнул из нее половину крупы. Наливай, говорю, теперь воды доверху. Мишка взял кружку, полез в ведро. Нету, говорит, воды. Вся вышла. Что же мы делать будем? Как за водой идти? Темнота какая, говорю, и колодца не увидишь. Чепуха, сейчас принесу. Он взял спички, привязал к ведру веревку и пошел к колодцу. Через минуту возвращается. А вода где, спрашиваю? Вода там, в колодце. Ну, сам знаю, что в колодце. Где ведро с водой? И ведро в колодце. Как в колодце? Так, в колодце. Упустил. Упустил. Ах ты, говорю, размазня. Ты что ж нас уморить голодом хочешь? Чем теперь воды достать? Чайником можно? Я взял чайник и говорю: давай веревку. А ее нет, веревки. Где же она? Там. Ну где там? Ну, в колодце. Так ты, значит, с веревкой ведро упустил? Ну да. Стали мы другую веревку искать. Нет нигде. Ничего, говорит Мишка, сейчас пойду попрошу у соседей. С ума, говорю, сошел. Ты посмотри на часы. Соседи спят давно. Тут как нарочно обоим нам пить захотелось. Кажется, 100 рублей за кружку воды отдал бы. Мишка говорит: это всегда так бывает. Когда нет воды, так еще больше пить хочется. Поэтому в пустыне всегда пить хочется, потому что там нет воды. Я говорю: ты не рассуждай, а ищи веревку. А где ж ее искать? Я везде смотрел. Давай леску от удочки привяжем к чайнику. А леска выдержит? Может быть, выдержит. А если не выдержит? Ну, если не выдержит, то оборвется. Это и без тебя известно. Размотали мы удочку, привязали к чайнику леску и пошли к колодцу. Я опустил чайник в колодец и набрал воды. Леска натянулась, как струна. Вот-вот лопнет. Не выдержит, говорю. Я чувствую. Может быть, если поднимать осторожно, то выдержит. Стал я поднимать потихоньку. Только приподнял над водой. Плюх! И нет чайника. Не выдержала? Спрашивает Мишка. Конечно, не выдержала. Чем теперь доставать воду? Самоваром, говорит Мишка. Нет уж, лучше самовар просто бросить в колодец. По крайней мере, возиться не надо. Веревки-то нет. Ну, кастрюлей. А что у нас, говорю, по-твоему, кастрюльный магазин? Тогда стаканом. Это сколько придется возиться, пока стаканом воды наносишь? Что ж делать? Надо ведь кашу доваривать. И пить до зарезу хочется. Давай, говорю, кружкой. Кружка все-таки побольше стакана. Пришли домой, привязали леску к кружке так, чтобы она не переворачивалась. Вернулись к колодцу. Вытащили по кружке воды, напились. Мишка говорит: это всегда так бывает.
Когда пить хочется, так кажется, что целое море выпьешь. А когда станешь пить, так одну кружку выпьешь, и больше уже не хочется. Потому что люди от природы жадные. Я говорю, нечего тут на людей наговаривать. Тащи лучше кастрюлю с кашей сюда, мы прям в нее воды натаскаем, чтобы не бегать 20 раз с кружкой. Мишка принес кастрюлю и поставил на край колодца. Я ее не заметил, зацепил локтем и чуть не столкнул в колодец. Ах ты, растяпа, говорю! Зачем мне кастрюлю под локоть сунул? Возьми ее в руки и держи крепче. И отойди от колодца подальше. Не ты, каша полетит в колодец. Мишка взял кастрюлю и отошел от колодца. Я натаскал воды. Пришли мы домой. Каша у нас остыла, печь погасла. Растопили мы снова печь и опять принялись кашу варить. Наконец она у нас закипела, сделалась густая и стала пыхтеть. Пых, пых. «О, — говорит Мишка, — хорошая каша получилась, знатная!» Я взял ложку, попробовал. Фу, что это за каша? Горькая, несоленая, воняет гарью. Мишка тоже хотел попробовать, но тут же выплюнул. «Нет, — говорит, — умирать буду, а такую кашу не стану есть». «Такой каши наешься и умереть можно, — говорю я. Что ж делать?» «Не знаю». «Чудаки мы, — говорит Мишка, — у нас же пескари есть». Я говорю, некогда теперь уж с пескарями возиться, скоро светать начнет. «Так мы их варить не будем, а зажарим. Это ведь быстро, раз и готово». «Ну, давай, — говорю, — если быстро. А если будет как каша, то лучше не надо. В один момент, вот увидишь». Мишка почистил пескарей и положил на сковородку. Сковородка нагрелась, пескари и прилипли к ней. Мишка стал отдирать пескарей от сковородки ножом, все бока ободрал им. «Умник, — говорю, — кто же рыбу без масла жарит?» Мишка взял бутылку с подсолнечным маслом, налил масло на сковородку и сунул в печь прямо на горячие угли, чтоб поскорее зажарились. Масло зашипело, затрещало и вдруг вспыхнуло на сковородке пламенем. Мишка вытащил сковородку из печки. Масло на ней пылает. Я хотел водой залить, а воды у нас во всем доме ни капли нет. Так оно и горело, пока все масло не выгорело. В комнате дым и смрад, а от пескарей одни угольки остались. «Ну, — говорит Мишка, — что теперь жарить будем?» «Нет, — говорю я, — больше я тебе ничего жарить не дам. Мало того, что ты продукты испортишь, так ты еще пожар устроишь. Из-за тебя весь дом сгорит. Довольно!» «Что ж делать? Есть-то ведь хочется!» Попробовали мы сырую крупу жевать. Противно. Попробовали сырой лук. Горько. Масло попробовали без хлеба есть. Тошно. Нашли банку из-под варенья. Ну, мы ее вылезли и легли спать. Уже совсем поздно было. Наутро проснулись голодные. Мишка сразу полез за крупой, чтобы варить кашу. Я как увидел, так меня даже в дрожь бросило. «Не смей, — говорю! Сейчас я пойду к хозяйке тети Наташе, попрошу, чтобы она нам кашу сварила». Мы пошли к тете Наташе, рассказали ей все. Обещали, что мы с Мишкой все сорняки у нее на огороде выпарим. Только пусть она поможет нам кашу сварить. Тетя Наташа сжалилась над нами, напоила нас молоком, дала пирогов с капустой, а потом усадила завтракать. Мы все ели и ели, так что тетя Наташин Вовка на нас удивлялся, какие мы голодные были. Наконец мы наелись, попросили у тети Наташи веревку и пошли доставать из колодца ведро и чайник. Много мы провозились, и если бы Мишка не придумал подкову к веревке привязать, так бы ничего и не достали. А подковой, как крючком, подцепили и ведро, и чайник. Ничего не пропало, все вытащили. А потом мы с Мишкой и Вовкой сорняки на огороде пололи. Мишка говорил: «Сорняки — это чепуха, совсем не трудное дело. Гораздо легче, чем кашу варить».